Здравствуйте. Я хочу расклад сделать 3 позиции на таких карт интересных. Да? У нас будет карта это что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Да? Так, начинаем. Вы выбираете одну или полностью смотрите. Вот. Или на стоп нажимаете, как вам будет угодно, как вам будет интересно. Выбираете карту одну или просматриваете все. Может, ваше это все, может, нет. Первая позиция это у нас то стучит. Я вам говорю спасибо, что вы будете меня поддерживать. Я в этом новичок. Спасибо большое. Если что-то вам не нравится, пишите комментарии. Все, начинаем. Мне тут пришел как-то книга. Это говорит о доме. Что-то за дом, женщина. И ссорка. С кем-то будете ругаться. Это пришла ко мне женщина, девушка. Пришла женского пола. Вы будете о ком-то или о доме переживать, да? Ну, не о ком-то, а о доме будете переживать. И женщина, у вас тут вот прям вы ругаетесь, у вас что-то может не получается. Я так понимаю, вы ждете, может, какой-то поступок от мужчины. Ждать поступок, влюбленность. Ждать, вот, вы ждете подарок от него, ждете какую-то весточку. Вот так. Может еще так быть, что стучит к нам, идет мужчина с какими-то новостями, с каким-то сюрпризом. Влюбленный мужчина идет к нам. Вы с кем-то до этого поругались дома. Я вам так скажу. Очень влюбленный. И да, и там мужчина идет. Он знает, что вы с кем-то поругались. Он такой влюбленный. У него по росту, он рост финансовым там. Во всем у него рост, он по ступеньке идет нормально, такой парень. Будете влюблены друг в друга, он очень будет любить вас. На пороге у вас стоит, стучит к вам, вообще не может. Переживайте за свое здоровье. И переживайте, женщины, вы за свое здоровье, что себя, переживайте о здоровье, что себя вы как дерево, сгораете, вы сгораете, что у вас все хорошо, здоровье, может, что-то может подлечить, но мужчина идет, с мужчиной что-то связано по здоровью, сил, радости, искушения. Это у вас все есть, у вас силы есть, у вас радость есть, все будет, или стучит вам прям вот это все, и искушать себя будете, выбирать, вы в трансформации, и чаша ваша была пуста, потому что вы тут трансформацию проходите или прошли сильную, очень такую прям горькую, что искушали себя всем подряд, тяжело вам было, но вы чашу эту наполните, в страхах вы были, придет солнце, будет все хорошо, теперь не будет такого у вас. Потому что вы очень мудрая девушка, женщина, простите все прошлое, что было, простите все это, и будет у вас все хорошо. Да, потому что идет новое начало, новое закат, красный закат уходит в закат, вы смотрите вдаль, вы смотрите в прошлое, вот это все вы прошлое, вы не можете, может, даже прошлое отпустить. Из-за этого у вас такой страх. Но солнце говорит о том, что вы когда вспоминаете о прошлом, вы улыбаетесь, вам что-то не хватает, но не надо. Вы можете себя этим, чашу свою внутреннюю
чашу можете, ну, как, у вас будет чаша пустеть, просто пустеть, не надо. Вы же не хотите опять же эту трансформацию проходить, да? В ближайшее время ваши страхи, ваши страхи, в ближайшее время ваши страхи, ваши надежды, все ведет начало, потому что будет смерть, будет после смерти у нас идет новая. Это не говорит, что будет кто-то умирать, это говорит, вот вы старое себя откинули, а новое появляетесь, и будет это ближайшее время, и не будете вот, не будет такого негатива у вас, просто не будет. Вы женщина, которая, девушка, извините, девушка, женщина, которая как лотос. Вы очень добрая, очень, вы помогаете, вы кому-то помогаете, но отдачи, у вас отдачи нет. Вы очень любите сидеть дома за чашкой чая и смотреть на Луну. Или, знаете, может такое еще проиграться, что стучит у нас, это вечером кто-то придет такой с цветами, с лотосом. Лотос — это цветы, это надежда, это такое вот праздничное, это вот я весь мир ради тебя прошел и пришел к тебе. Вот. Это вот так может быть. Потому что вы стали гармоничной. По деньгам у вас кто-то что-то вас обманывает насчет денег, потому что талант, вы тут нашли свой талант, и вас начали обманывать. Потому что вы нашли свой путь, начали вас, да, вы нашли свой путь, вас тут начали, как вам сказать, принижать. Да вот, у тебя не получится, да вот, все у вас получится, все хорошо, потому что вы на выборе. У вас дорога, выберите вы. И последнее как-то. Да, вы идете правильным путем, вы мечтаете, у вас тут все, у вас даже вот вы там думаете о бизнесе, мечтаете открыть свой бизнес, открыть свое дело, да, это будет ресурсом, вы найдете этот ресурс, вы найдете эту дорожку, вы мечтаете, у вас сначала вы поднимаетесь, потому что с вами высшие силы. Высшие силы помогут вам в вашем деле, вам помогут вам открыть свое, даже могут вам помочь себя полюбить и все сделать, как вы хотите. Но вот тут это бизнес, новое начало, новое древо. Вы можете даже себя очень поменять. Ну, это не говорит о вас, это говорит о вашем бизнесе, да, это о вашем, потому что вы тут просто себя много чем вы себя, скажу вам так, вы много чего себе не позволяли, много чего себе лишнего не позволяли, как говорится, да, где-то вы что-то себе не допокупали, да. А у кого есть бизнес, да, это говорит о том, что кто-то на ваш бизнес руку положит. Смотрите, ну это не ближайшее окружение, это кто-то издалека, это кто-то вот приехал, вы взяли на работу, и он начал там пальцы, ну, как бы пальцы крутить. Это не хочу, то не хочу. Посмотрите, а кто открывает или подумывает, то все получится. Так, вот такой расклад у нас. Так, дальше у нас идет что? Такой расклад у нас. Кому понравилось, пишите комментарии, отзывы, мы переходим к другим. Пишите комментарии, извините, я немножко сейчас вникаю в карты, и вот это говорить, пишите комментарии, это тяжело, потому что карты очень много говорят, это очень тяжело. Что гремит? Или кто гремит, или кто, да, вы выбираете 3 позиции, 3 разных карты. И можете все посмотреть, я уже это говорила. Так. Гремит к вам какие-то знакомые, друзья, будете веселиться, будете отдыхать.
будете отдыхать и с любимым человеком. Если у кого нету любимого человека, найдете в этой компании себе партнера. Гремит. Ну, к вам гремит, это какое-то веселье. И гремит какая-то ссорка. Будете ругаться с кем-то насчет того, что кто что будет покупать. Или кто что будет делать. Не надо об этом ругаться. Вы, ну, это с любимым человеком, да. Девушка, тут, знаете, девушка больше... Девушка, она больше как бы... Она больше будет... Как вам сказать? Но она больше будет отстаивать, потому что она вот тут мужчина на нее, мужчина говорит, типа, как, может даже подарок какой-то выбирать, будете ругаться, но девушка будет в этом права, и она ну, как бы для нее будет неприятно, если мужчина не, ну, как бы не пойдет так, как она попросит, да, а мужчина, если мужчины меня смотрят, мужчина должен поддержать свою девушку, да, даже если девушка не права, поддержите ее. Тут говорится о том, что потом будет тяжело на душе. Может еще говорить о том, что вы купите себе какое-то жилье, даже как-то падает, будет какая-то, что-то гремит к вам такое, что будете, это может еще по финансам, неожиданные финансы прийти, неожиданно просто, вы даже не знать не будете, это просто высшие силы дадут вам, будете нести, вы даже прошли такой этап тяжелый, что даст вам такой шанс насчет денег, даже какой-то вселенная знак даст вам, вы поймете, у кого даже, допустим, сейчас тяжело, там трудности, эту тяжесть вы пройдете, все будет хорошо, потому что финансы по-любому будут. Финансы вообще тут текут. Как бы, знаете, не то, что текут, а то, что вот неожиданно они придут. Вот вы несли такую ношу, несли, а раз тут и такой вот подарок будет такой. Раз, вы, откуда это? Даже эти пусть мелочи будут, но уже откуда? И они мне пойдут, да? Кого-то кто-то не хочет слушать, какой-то разговор будет, и кто-то кого-то не будет слушать, да, потому что человек это уже слышал, и по 100 раз одно и то же не хочет. Со здоровьем вы ходите к врачу, да, вот к врачу ходите, врач не понимает, что вы приходите, у вас все хорошо, а то-то вы кого-то слушать не хотите. Что-то кто-то вам говорит, но вы не хотите слушать, потому что понимаете, что человек говорит не то, что вам надо. Для вас вы себе выбираете, там, например, какую-то одежду или что-то покупаете, приобретать, потому что там, может, жилье будете покупать, может, что-то такое, машина, может, и вам человек говорит, давай вот это возьмем, вы говорите, нет, я это не хочу, я хочу другое. Вы будете стоять на своем, у вас будет, ну, тут потому что деньги, да. Это человек-крыса. В плане не то, что плохой человек, просто для себя выгоду ищет, для своих планов, для своего сына. У кого есть бизнес, смотрите, у вас есть крыска, который все говорит другому человеку, а этот человек думает, откуда утекают вот эти мои планы, да, думает, откуда утекает, но и за вами кто-то следит, даже много людей следят за вами, потому что один человек говорит другому про ваши планы. В ближайшее время никому ничего не рассказывайте. Что гремит? Что гремит? Гремит то, что над вами будут смеяться. Знаете как? И знаете почему? Потому что вы там говорите о своих надеждах, планах. Я там хочу открыть свое дело, там быть таксистом, новое, быть там парикмахером, неважно, это не то. И над вами смеются, но вы закрываетесь от этих людей,
и делайте свой план, и все сбудется. Вы будете молчать, вы будете вечером раздумывать и молчать. А почему у меня не получается ничего, а потом поймете, что я там что-то сказал тому-то, тому-то, и не пошло. Да, у нас тут будут финансы, вы на кого-то сильно обозлены, сильно с кем-то скандалите, или хотите быть как одиночка, как волк, еще может проиграться, но тут вы, если мужчина меня смотрит, мужчины, постарайтесь посмотреть с другой ситуации, с другой стороны. Так, что гремит? Что гремит? Придет какая-то симпатичная девушка с каким-то подарком к вам домой, и будет очень приятный разговор у вас, очень приятный. Даже может быть так, что подружка пришла к вам домой с приятным подарком и может даже попросить у вас руку помощи, руки помощи. И вы поможете, вы вместе будете с ней, эти ресурсы, какие-то ресурсы будете с ней идти. Ну и последнее, что гремит. Неожиданные новости по финансам. Вас по финансам, по какому финансам. Вы тут ждете, у вас улетучиваются куда-то деньги, понимаете? Вот. А вы тут сидите как эта женщина, да, мужчина, если да, у вас деньги уплывают, вы не знаете, но даже если вы сейчас занимаетесь, что-то покупаете или что-то строите, все придет, вы много, тут говорят, вы много потратили, но придет ваше. Не переживайте, могут так, что ваши деньги украли, но вам вернется и тех людей накажут. Да. Вы не будете ждать, тут финансы. Я же сказала, финансы в ближайшее время, и этот человек, он 2 раза получит в обратку. Понимаете, что творит как-то? Просто 2 раза получит. Человек очень много забрал у вас, очень много. Но это не один человек. Тут их как бы минимум 3. И каждый был в сговоре с друг другом. И собрали вас, хороший, потому что вы тут держите за деньги, вам придут деньги. И 2 карты, которые выпали, это у нас время, видите? Или вы торопите время, но вам говорят, не торопите, все придет ваше, что забрали. Гремит. Такие вот новости у вас гремят. Последние карты. Вы сейчас в таком расстроенном, понятно, да, тут вот у вас украли, что такое дорогое, а вы сейчас в таком состоянии. Или вы много потратили на такие вот праздники, вот это. Все будет хорошо, не переживайте, потому что тут накажут людей, потому что у вас еще вот тут рыбку вы поймаете, очень хорошую рыбку, очень хорошо будете отдыхать, и вам будут завидовать, а вы будете цвести. Очень будет плохая зависть, а вы будете цвести. Мужчины, если вы, то вам тоже завидуют очень прям хорошо. Завистники прям очень хорошо завидуют, потому что вы куда-то поедете отдыхать. И этот человек, эти люди просто будут вам говорить о вашей зависти. Вот такие у нас люди завистливые, понимаете? Человек отдыхает. Если есть финансы, почему не отдохнуть? Правильно же? Почему люди каждый смотрит на наш кошелек, на ваш кошелек? Вот карты просто волшебные карты. Я очень довольна этим раскладом. Но мы переходим дальше к другим картам. Это у нас что на пороге стоит? Или кто, да? Также смотрим, выбираем свой расклад, пишем комментарии, кто кому подошел, кому не подошел. Если что-то не так, вы простите, я в этом новичок. Не в картах. Карты я очень люблю. Я очень много чего. Я могу рассказать, вот если вы хотите личный расклад, да,
пишите мне в комментарии, я вам сделаю личный расклад. Я просто такой человек, я могу много чего рассказать. Но я не делаю ни привороты, ни отвороты, не гадаю, прям мужчину не привораживаю, женщину не привораживаю. Я этим не занимаюсь. Я только смотрю такие ситуации вот по картам. Может, просто я... Ну, так. Отвлеклись, извините. Дальше. Что на пороге стоит? Да? Или кто? Какие-то у вас тут там... как вам объяснить? Кто-то что-то говорит, да, не говорит даже, знаете, как может быть за спиной говорит. Вам придет мужчина, женщина. Придет, у меня была карта перевернутая дьяволом, кубковая. Придет какой-то мужчина с неплохими, очень плохими новостями. И брехун, так вам скажу, прям забрехался, тут конкретно просто брешет о какой-то ситуации, просто брешет, напевает вам на ухо, что вот, типа, я такой хороший, я такой весь. На самом деле это не так, видите, перевернутое, это не так, вы понимаете, вы будете знать. Да, что не так, что стучит, что на пороге. Так, ну, новости опять про финансы, опять про какие-то склоки, скандалы. Или мужчина придет с финансами, может быть такое, да? Придет мужчина сильный, такой весь... с новостями придет, такой сильный, прям, ну, а вам будут завидовать просто, вот, брать и завидовать, потому что не к ним пришел, а к вам. Ко мне пришел на расклад, очень, ну, как вам сказать, тут на раскладе говорится, вот я вам покажу, женщина и мужчина пришли. Или это пара, или это вообще разные люди, но они пришли с такой проблемой, что что-то они не могут вместе, что-то не могут, как вам сказать, не могут какую-то мысль свою сказать. Вот даже я начала запинаться, потому что человек, который ко мне, пара пришла, они не могут или друг друга понять, или не могут они не могут что-то донести друг другу, или просто